И еще раз здравствуйте, ребят. Еще я не уточнил, тут один момент есть такой в нашей Volvo 850. Ну, может быть и на других, конечно, это есть проблемка. Значит, поскрипывает руль. Есть такое дело у всех. Смотрим. Вот это контакт. Вот он. Это шток, который ходит как раз по латунному или медному колечку. Ну, не суть важно. Значит, один молодой человек, я смотрел видео, что он делал. Он разбирал всю вот эту вот коробку. Неприятнейшая, конечно, работа, потому что там нужна очень тонкая, длинная отвертка. Если вот так вот посмотреть, значит, она вставляется, отверточка, вот отсюда, и вот через это все расстояние, вот через это. Только вот здесь вот болтики находятся. То есть не совсем удобно откручивать. Но, открутив эти два болтика, сняв подушку безопасности, вот тут есть вот такое вот окошечко, сквозь которое видео, может быть, и не отразит, как минимум мое, с моей камеры, но все же. Вот здесь вот очень прекрасно видно именно вот это колечко медное. То есть что мы делаем? Мы набираем смазочку на отверточку и аккуратно добавляем. Провернули руль и еще нанесли. Все, машину завели, рулевое колесо покрутили туда-сюда, и все у нас прекрасно смазалось, и пропадает наш скрип. Ну вот добавочка к видео вот такая вот.